Новый камин уже подключенный частично. Всем привет! Потихонечку снимаю, как он устанавливается. Он будет весь застроен. В предыдущем видео вы видели, да, как он будет выглядеть. Вот наша елочка, а здесь стоит старый, а вот гранитная плата, которая будет потом тоже, когда он построится. Сейчас в данный момент подсоединяют его к батареям. Сейчас покажу что-то. Забыла. Открывается он вот так. Потом, когда все застроится, вот этого ничего видно не будет. Будет только вот эта дверца с угла. Так красиво, так тепло. И это он уже чуть-чуть потемнел. А вообще такое ощущение, что голый огонь. Я очень рада, довольна. Не зря пахали, такие деньги зарабатывали. Вот такая штука стоит, которая подключается. Вот так трубы проводятся. Вот так. И идет в дом. Ну, пойдет. Столько тут всего лежит. Вот подключают, делают. Уже второй день сегодня. Ну ладно, результат покажу позже.